как не печально это осознавать, но сегодня наш последний день в этой замечательной избушке, в этом замечательном месте. Мы собираем вещи, и завтра утром мы уже отсюда отчаливаем. Все когда-то заканчивается, и отдых в национальном парке Панаярви тоже подходит к концу. Красивый сегодня закат. Вечер. Мы уже собрали все вещи. Ужин готовится. Костерчик у нас там горит. Воду греем, чтобы посуду помыть. И все. Завтра уже уезжаем.